раз 4008МВ7. Если вы что-то знаете, что-то слышали об этом номере, позвоните, пожалуйста, 209-4 5. Позаботьтесь о вашем автомобиле. Они, зараза, как раз любят таких брутальных, знаешь, там, мужик, там чуть ли не... Дед. Ты мудак, ты ж, ёб твою мать, а? Давай, быстрее. Чё, бля, приорик там нахуй, ты чё?
Да? А хули там этот, там клавиши какой-то был? Или это называется? Тихо, тихо, блядь! Чё, блядь, делаешь, нахуй? Заебись, нахуй. А там почему там? Готово. Готово. Только что ехал, летел. Твою-то маму. Отключено внешнее видео. Сломались ножницы. Ну, не расстраивайся, потом как-нибудь подберем. Ничего страшного. Это можно отдельно будет кончиться. Это что сегодня такое? Сыночек, подожди, зайка. Ой, мамочка миленька, господи. Спой о том, как топили корабли, не сдаваясь бурям. Спой о том, что ради нашей любви весь этот мир придуман. Спой о том, что биться не устает, сердце с сердцем рядом. Лишь о том, что все пройдет.